У тебя твоя любовь к музыке к джазу началась с саксофона или были какие-то другие инструменты? А, трудно сказать. Меня мама дала в детстве в четыре года в музыкальную школу и больше. Бедный. Б... Ты это понимаешь, наверное. Просто большую часть времени а, я не любил в детстве музыку. Фортепиано и на кларнете играл, и как бы по двум классам заканчивал по специальности. А музыкальную школу, не могу сказать, что мне приносило удовольствие. На начальном этапе я не понимал, чего происходит, а потом как бы втянулся и уже а, шел по накатам, по накатной Представь себе, 60-е годы, ты приходишь в клуб и видишь идущего навстречу тебе, ну скажем, Лестера Янга. Как бы ты представился ему языком твоего второго я, твоего саксофона? Трудно сказать. Будучи в Нью-Йорке, я понял, надо было бы ходить на джем и играть хорошо, а представляться лучше бы, чтобы кто-то тебе представив. Я ще хотів нагадати вам: Дима, першокласний музикант, який вміє показати дітям, що таке є саксофон, і що за допомогою саксофона можна робити. Дима, покажи мне, пожалуйста, какой-нибудь пароход черноморский Чорноморський Да ну, это ж любов. И дольше только. Время тянем, идем, идем. Блин, я шучу, извини, пожалуйста. Ты желаешь своим детям судьбы музыканта джазов? Пока нет, но с другой стороны лукавлю, потому что мне приятель дал стратокастер и комбешник. И я вот думаю, сейчас кому бы мне опасно было бы отдать, потому что гитарист это вообще отдельный народ, видите, нет его сегодня с нами. Вот, поэтому как бы есть стратокастер и посредством каких-то вот дворовых песен или там топ-фоти хочу присадить человека, чтобы это шло ему в интерес, да.